Сегодня день рождения у одного прекрасного человека, творческой единицы, личности, дезертира, врага народа, который бросил 5 лет обучения в университете, красный диплом, высокооплачиваемую работу, и зарплату 2 миллиона рублей и поехал жить в Москву. Но мы его, конечно же, не забываем и решили вот с другом, как творческому человеку, от творческих людей сделать приятный подарок. Написали ему специальную песню, видеопослание. Вот. Так что, Лешка, с днем рождения, надеюсь, тебе понравится. От пацанов, работяг, Могилева, трудового, награжденный орденом Трудового Красного Знамени. Прям с завода, вот, можно заснять, да, завода Магатекс. Песня. От слова «могу». А он может. Песня, посвященная Лешке Холодку. Могу. Бом, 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 бом. Вчера приснился сон прекрасный, все есть у Лешки Холодка. Квартира, танк и красный катер, где он с девахой у руля. Еще приснился ящик водки, батон, 3 помидорки и форшмак, где пацаны и чьи-то тёлки гуляли охуенно так. Москва, по ком звонят твои колокола? Сегодня день рождения Лешки Холодка. Москва, почем звонят твои колокола? Мы все оплатим, чтоб поздравить Холодка. Бом, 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 бом. Припев номер 2. К нему пришли на день рождения Лужков, Собянин и Собчак. Теперь ему все открыты двери, Теперь все охуенно так. У него есть красный катер, квартира, танк и патефон. бабла навалом, что не потратить. Как жаль, что это только сон. Бум, бум. Москва, по ком звонят твои колокола? Сегодня день рождения Лешки Холодка. Москва, почем звонят твои колокола? Мы все оплатим, чтоб поздравить Холодка. Бом, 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 бом. С днем рождения, Лешка! У-ху!